Приветствую, друзья! С вами дачник-музыкант Серега. Ну и сегодня поговорим на тему кашель курильщика. Зачем мы курим? Ну вот недавно, смотри, была такая ситуация. Заболел я то ли гриппом, то ли еще непонятной какой-то простудным каким-то заболеванием неизвестным. Ну все как обычно. Поначалу недомогание, потом температура, сопли, все такое. И под конец болезни кашель. Начинал, знаешь, горло першит, легкие щекотятся, начинаешь кашлять и не можешь прокашляться. Вот только покашляешь, позыв такой, порыв, и он по нарастающей. Только становишься, оно опять щекотит, опять надо кашлять, опять щекотит, кашлять. И ничего нельзя с этим поделать. И вот в этом состоянии я жил, допустим, в этом кашле. И мне так это не понравилось, друзья. Потому что я сравниваю, вот у меня было состояние до болезни. Но сейчас я не курящий человек, получается. И проблем с этим вообще нету. Просто живешь, дышишь спокойно. Всегда, знаешь, у тебя легкие работают как часики, спокойно. День, ночь, нету никакого покашливания, ничего нету такого. И когда я заболел, и вот этот кашель, и я сравнил разницу, что это такое, как живут курящие люди, как они бэкают, кашляют, вот это вот заходят аж. И это очень совсем тяжелая тема. И думаю, зачем вот это вот стяжать, когда можно просто жить, вот, будь доволен то, что есть. Вот тебя создали дышать кислородом, воздухом, вот, смесь там 70% азота, кислорода, в общем, наш газ, атмосфера. Ну дыши, будь добр, и все будет с тобой в порядке. Легкие под это заточены. Альвеолы там все вот это вот сделано. Все под это заточено, но там не заточено, чтобы дышать дымом, понимаешь? А человек, да я не буду дышать воздухом, это не круто, надо дышать дымом, как в телевизоре научили. И делают эту тему и не понимают, что потом он стяжает себе вот эту вот болезнь курильщика, вот этот кашель, понимаешь? Еще люди говорят, ну какая разница, все равно все помрем. Ну да, все-то по идее помрем, но ты сравни качество жизни. Когда человек не курит, спокойно спит по ночам, или когда он заходится вот этим кашлем и не может ничего с собой поделать. Ну, болезнь-то у меня прошла, еще все нормально. Но я сравнил, как это так. Что такое вот этот кашель, и ничего нельзя поделать. И вспомнил себя в молодости, когда я курил, что было со мной. Начиналось вот это вот покашливание. Постоянно вот надо откашливаться, постоянно надо сплевывать слюну, выделяется какая-то слизь. Вечно ты какой-то харчок везде распространяешь вот эту свою слюну. Среди ночи просыпаешься от собственного кашля. Казалось бы, можно спокойно всю ночь проспать. Нет, тебе курево не дает, вот этот бесяра, спокойно проспать всю ночь. У тебя начинаются позывы кашляния вот этого. Ты встаешь среди ночи и идешь покурить. Покурил, успокоился, лег спать. Ну что это за жизнь вообще? И до того это аж до рыгочки, прикинь, кашляешь, аж желудок готов вывернуться наизнанку, аж не можешь, аж кровь какая-то, что-то выхаркивается там. Просто легкие хотят очиститься, понимаешь, они могут они от смолы очиститься, но что ты следом туда всю эту смолу загоняешь. Легкие хотят очищения, а ты все дальше, дальше травишь. Вот что у человека в голове, зачем он это делает? Вот зачем мы курим? Вот я не понимаю, что это дает. Я уже не говорю, что человек стяжает тяжелые болезни. Это уже очевидные вещи, это уже даже не надо говорить. Прямо на пачке написано, содержит системные яды, канцерогенные и мутагенные вещества. Канцерогенные вещества, что это? Онкологию вызывают, раки. Мутагенные, ну, от слова мутации, мутанты всякие, мутаген, что-то такое. Ну, тоже клетки мутируют как-то, тоже не есть хорошо. Ну, системные яды, ну, яды, крысиные яды, мышьяки, полоний, радий, что там еще, свинец, кобальт. Все вот эти яды. Зачем это все тебе нужно? Плюс не говорю, что сам дым. Мы заточены дышать воздухом, вот, атмосфера как создана, под легкие. Животные, весь окружающий мир правильно дышит. А человек такой, не хочу дышать. Это как-то не круто, знаешь, атмосферным воздухом дышать. А я хочу дышать дымом, как телевизор меня научил, ковбой Мальборо. Я буду крутой, статусный, там такой весь человек. Дорогие сигареты курить, я буду весь такой крутой. На меня девушки будут смотреть, что я так
красиво курил. Ну что это вообще такое? Что это? Ты просто выбрось всю эту рекламу. Ты просто посмотри, что ты стяжаешь. Ты стяжаешь себе кашель. И многие говорят, ну все равно же мы помрем, какая разница, что ты не куришь, помрешь, что я курящий помру. Мой дед курил там, до 190 лет прожил. Ну это-то понятно. Ну, у меня тоже дед много прожил, но когда я приходил к деду, и как он заходит с этим кашлем возле печки, сядет, закрутит свой самосад, и глухой кашель, и на полчаса. Прокурится, походит, еще и такое свист у него, свист в легких стоит, все забито, понимаешь? Легкие плохо уже усвоят кислород, он задыхается. Человек задыхается даже когда ходит. И этот глухой кашель. Это уже финал, понимаешь, когда ты дедом станешь курящим. Вот этот вот кашель, это уже часть твоей жизни. Ты не сможешь спокойно просто вот так дышать, ходить в лес. На улицу выйдешь, курильщик задыхается от воздуха, от свежего. Это уже с дедом моим, но ты сейчас молодой и тоже же когда-нибудь станешь дедом. И ты это стяжаешь. Можно просто жить. Вот легкие работают как часики. Сейчас болезнь прошла, все восстановилось, все нормально. Нормально дышится. Утром, ночь всю сплю нормально, ничего не просыпаюсь от никакого кашля. А курильщики себе стяжают, и вот это вот начинается кашель. Вот это вот. И это так, знаешь, неприятно. Вот кашляешь, и это так неприятно, это так достает. Особенно, знаешь, до слез, когда до рыгочки. И не можешь выкашляться. Потому что это откуривает, ты его не выкашляешь. То есть, если какая-то болезнь, легкие очистятся, восстановятся. Но когда ты куришь, ты не можешь выкашляться. Потому что дым это вообще иная какая-то субстанция. Дымом нельзя дышать. Никто же не дышит там это. Костры горят где-нибудь там, листья жгут в школах. Там никто же не подходит, не дышит дымом. Все от дыма хотят уйти, неприятно. А тут так интересно дым запаковали, что ты чисто его не нюхаешь, а там чисто в рот. Раз, попало. В легкие. Затяг, вот это вот. Ну, научили же нас когда-то этой дурью заниматься. Какие бонусы это дает, я не понимаю. Вот смотри, взять чашу весов, да? На одной чаше лежит онкология, облитерирующий эндотериит. Вот этот кашель постоянно, качество жизни будет у тебя совсем другое. И какой приход? То, что ты там что-то сделал, поработал, и потом, а мне надо получить награду. Пошел покурил, как бы наградил себя. Полчаса поработал, а мне еще надо получить награду. И вот эти вот тяжелые болезни, ну зачем тебе такая награда? Ну, лучше убрать это все. Вот эти вот тяжелятины, она перевешивает вот эти по последствиям, что тебя ждет дальше. Потом больница будет, вместо работы будешь ходить туда. Все накопленное будешь туда сливать, а там тебя уже не спасут. Потому что вот это вот все накапливается, понимаешь, это долгая история. И можно так себя угробить, и потом только все вылезет сразу, лет через 30. А пока куришь незаметно, только вот это вот покашливание. Потом более сильный кашель. Чем больше стаж, тем больше сильный и продолжительный кашель. И какое это качество жизни? Или просто смотри жить, или постоянно... Мало того, что всех достаешь в округе, сам себя достаешь этим кашлем, всех достал, ночью всех поднимаешь, не можешь это спать спокойно. Одни неудобства и проблемы, и вот за этой темы. И кому вот эти курильщики хотят что доказать? Я смотрю вот на это все, вот, возьму пачку, какой он курит. О, эти более дорогие сигареты, он говорит, эти дешевые. Для меня все это просто яд, которым человек травится, просто маркетинговый ход. Обдурили человека, и человек просто берет тупо травится, себе создает проблемы за собственные деньги. Еще смотри, пачку сигарет, там, допустим, уже 800 тенге нашими. Ну, на 5 раздели, сколько это будет? 140 где-то. 150 пускай будет, 160 рублей. И вот, куда потратить 160 рублей? Есть выбор или ребенку пару груш купить, или себе пачку сигарет. Или ребенку своему виноград купить, или себе сигарет пачку. Или апельсин дочке купить, или пачку сигарет, да? А за сигаретами стоит барыга. Понимаешь, барыга, который на этом наживается. Он лежит на канарах, чешет пузо на белом песочке, телки вокруг. А ты его спонсируешь. Вместо того, чтобы своему ребенку фрукты покупать, ты забираешь у ребенка своего будущие фрукты и отдаешь барыге.
Считай, что у тебя дома вместо дочки живет барыга, понимаешь? Наркоманский вот этот, который тебя травит. И ты ему платишь, ты его содержишь, понимаешь? Не только ты один, а миллионы таких же. У них как будто вот детей нету собственных, чтобы их фруктами кормить. Они лучше, мы будем барыгу содержать. Будем тяжело работать, бессонные ночи, пахать, начальник будет орать на нас, а мы полученное будем барыге отдавать. Да ему и так хватает без тебя денег, чтобы ты еще ему платил. Он так купается в шоколаде. Ну, образно говоря, в деньгах, там, как Скрудж Макдак уже в этом золоте. А ты ему еще, на тебе, барыга, дай мне дури, дури. Ну тебе не обидно ли? Сам себе стяжаешь такую тяжелятину. Вот этот кашель курильщика, потенциале там рак, все вот это вот. Даже думать об этом не хочется, то, что ты зарабатываешь. Забираешь из семьи деньги, тянешь, которые могли бы пойти на витамины, ты на яды их пускаешь. Ну не обидно ли тебе? Зачем тебе быть таким? И просто из-за того, что тебя просто развели, просто тебя разводят по телевизору. Тебе говорят, надо это делать, будешь с крутым, статусным и серьезным человеком. Да крутые, статусные человеки, они не так выглядят. Они миллионеры, богатые, на крутых тачках ездят. Они не то, что они крутую сигарету курят. Нет. Миллионеры они обычно не курят. Потому что они давно уже поняли, что это за тема. И везде сейчас идет все, ну, тренды такие, что уже все избавляются от этого. Уже поняли, что это за тема. В Америке, допустим, если на работу устраиваться, и два кандидата, один курящий, один не курящий, предпочтение курящему дадут. Это уже, потому что курящий второй сорт. И зачем тебе быть вторым сортом? Будь первым сортом. Высший сорт будь. Не пей, не кури, живи трезво, будь как единица. И покажи примеры другим, что вот так можно жить. Жесткая трезвость, скажи, вот это вот мой приоритет, мой приоритет. И окружающие на тебя люди будут видеть, что ты здравый человек, не пьешь, не куришь, и что так можно. Что люди боятся предположить, а что так можно было, что ли? Можно, что ли, здоровым прожить, не покашливая, не кашляя, ночью не задыхаясь от этого кашля. На улице не рыгать до этой рыгочки. И постоянно смотришь, что ты делаешь, что ты делаешь. Ну зачем, вот зачем ты это делаешь? Берешь, поджигаешь и делаешь вот это. У меня уже аж это, крыша едет, когда это вижу. Я думаю, это человек делает? Что ты, зачем? Да просто перетерпи, пойми это все, перетерпи неделю. И забудь это все. Потом будут бесы напоминать тебе покурить. Отгоняй эти мысли, да и все, не будет ничего. Будет, возможно, через месяц, через год напоминать периодически, можешь покурить. Отбрасывай сразу категорическое нет, говори и все. Не раздумывай над этим, и ты не закуришь. Переломайся. Замотивируйся сначала добрый так. Посмотри видосов, посмотри, что ты делаешь. Посмотри, сколько ты получаешь. У тебя есть лишнее бабло барыгу кормить? Да у тебя кредитов, блин, скорее всего, выше крыши. А ты еще барыгу кормишь. И если, понятное дело, ты миллионер, хватало бы там на фрукты дочки и барыги, то разговоров нету. Но не хватает же. Если ты в минусах живешь, еще и барыги платишь, еще и выпиваешь еще до кучи, да? А что ребенок твой без фруктов должен жить? Потому что у тебя неправильно голова соображает, запрограммирована. Ты заточен неправильно. Ты поверил лапше с ушей. Вот на ушах лапша. С телевизора преподнесли лапшу, а ты поверил. И теперь делаешь так, как все делают. Сними ее, эту лапшу, не верь. Этим миром заправляет отец лжи. И везде ложь, понимаешь? И телевизор инструмент рогатого. И он тебе льет лапшу на уши. Ему выгодно, чтобы ты платил. Платил, платил, платил. Посадил своих детей, дети, чтобы твои платили. Потом дети подросли, родили внуков, посадили их, и внуки платили. Это колесо такое, понимаешь? Денежное. Денежный ресурс, чтобы вырабатывали. Батраки. Вот батрак пошел, отпахал и отнес барыги. Отпахал и отнес барыги. Ну чем плох бизнес? Это вообще хороший бизнес. И он всячески поддерживается, и большие бабки на рекламу платятся за этот бизнес, пойми ты. Но ты просто стал жертвой этой рекламы. Тебя мошенники облапошили. И тебе желательно бы
понять это и бросить, а не быть дальше, ходить в облапошенном состоянии. Но это же не круто. Как же курильщики, это мое дело, это лично мое дело, никого не касается. Ты просто ходишь облапошенный и не хочешь признать эту проблему, что тебя развели. И продолжаешь быть обдуренным. Тебе нравится, чтобы тебя одурили. И продолжаешь спонсировать вот это все зло. Ты же спонсируешь это, значит, ты соучастник, ты участвуешь в этом зле, понимаешь? То, что онкология по планете распространяется. И ты соучастник, ты туда свою лепту внес. Как знаешь, стать акционером Гугла можно. Купил акцию, и все, и ты часть компании купил, все, ты акционер. А также взял ты в табачную компанию, влил немного денег, товаров не покупаешь, все, ты как часть этого зла, ты в этом участвуешь. Не участвуй в делах князя, и будет тебе счастье. Ну, такое сегодня, друзья, у нас какое-то размышление. Я смотрю просто на этих курильщиков, но я не понимаю, что у них в голове, что ты творишь. Неужели нельзя разобраться с этим? Разберись раз и навсегда и забудь. И все. И будет другое качество жизни. Почему этим вопросом никто не задается? Почему все устраивает? А меня, не курящего, это все не устраивает. Странно это все как-то. Ну ладно, не буду затягивать видео, друзья. Благословен нас Иисус Христос. До свидания.